Сегодня расскажу, как приготовить самые лучшие средства от кашля и простуды. У моей внучки после гриппа остался затяжной кашель, он долго не проходил. Дочь жаловалась, нервничала и посоветовала вот этот способ. Кашель прошел за полдня, и этот напиток очищает легкие, выводит мокроту. Кстати, еще больше интересного про мои способы лечения ты можешь найти в моем телеграм-канале, ссылка в профиле. Одну луковицу нарезаем, мелко заливаем стаканом молока и кипятим. После того, как молоко вскипело, даем настояться 2 часа, потом процеживаем и даем по 1 столовой ложке через каждый час.